узнавать историю названия альбомов. Расскажите, почему «Интим»? Ну, это я расскажу, потому что название «Интим», когда мы записывали этот альбом, оно мне вообще приснилось. Я, как всегда, утром встал, голый такой, с бадуна, и понял, что этот альбом, который мы сейчас пишем, ну, точно будет называться «Интим». Ну, потому что я был такой интимный в этот момент. Следующий такой вопрос. Нежный, да. Вот такая история. вопрос. Шнуров, всякой профилактика своей биологической машины. Просмотр роликов на YouTube. Вот. Я читать люблю писать, но давно этого не делал. Он единственный, кто умеет читать. А ты чем занимаешься? Радиоэлектроника. Причем отдельно радио, отдельно электроника. Поехали. Про что мриют музыканты? группы? Еще раз, вообще емко, да, увлечение. Про что мриют музыканты группы? Миллион долларов и... И побольше. 17 сантиметров ты в подвале говорил. Ну, по тебя, меньше. Так когда поменьше, <сínt> <да>. <сínt> Он Хочет уменьшить. <сínt> <сínt> не, ну про мир во всем мире это, в мире это банально, конечно. А, ну, мечтать никогда не вредно. Наоборот, нужно. Я мечтаю мечтать. Это хорошо. У меня есть картинка такая. Сейчас Я лет в 35 на берегу Коста-Рики, лежу на жезлонге, попиваю мохито, скорее всего безалкогольный. Лучи солнца сквозь пальмы пробиваются и греют мое прекрасное тело. Слева стоит блондинка, справа стоит брюнетка. И по машет, создавая мне уютную теплую прохладу. Сзади там дом какой-то большой, такой особняк, там дети бегают, жена тусует. Вот. Ну, у меня уже миллионы на счетах в банках различных. Что позволяет жене не ругать его за блондинку и блинетку возле да, И за ним, да. который лежит под гамаком, на котором прыгает он. а пока, а, пока только, а пока только гараж со дорожным знаком. С одной стороны масс, с другой стороны я. Ну, так, обосрали а и не дали А сзади я получил? Так вот, последняя финальная стадия этой картинки. Я вот это все попиваю, вижу и понимаю, жизнь удалась класс, масс. Ну, в двух словах состоялся уже. Насколько важко завоевать новых шанувальников и сберегать интерес старых до своей творчества? Да, да никто об этом не задумывается. Делайте свое дело, и оно само приложится. Подожди, я почему-то все перевел не, ну ст старые шанувальники, главное, чтобы не разочаровались, правильно? А новых привлекать надо быть интересным, как-то тоже э, чем-то привлекать постоянно людей. Шагать в ногу со временем тоже. Бир все особенно образуется. Шанувальники, так, у нас. Ого, завжди було цікаво, чи є учасники колективу, приїжджаючи в нове місто, виходячи з сцену або після виступу якась традиція. Наприклад, покуштувати місцевого пива чи якоїсь місцевої страви, чи просто постояти на центральній площі і покормити голубів. Головне, щоб не голуби. Мої маленькі. Нет, традиция, ну какая традиция? Мы обычно, вот, кстати, когда, помните, в тур ездили, мы ходили в местные церкви, там заходили. А, а в основном традиция такая, вовремя продержаться, не напиться до концерта. Это тоже хорошая традиция. Ну. Да ладно, какая там традиция после концерта? Закончить прыга, и Валик скажет всем бухать. Все, традиция. <свес> Нет, конечно, мы покормили бы голубых. Дуже цікаво, як ви придумуєте тексти своїх писань. У кожного рядка є зміст явний чи потаємний, або головне, що по рибу. Ну Тексти, так, да, ну, оскільки теж каміння, навіть вопрос. Пишуться, так. Э, да, Іноді э, музика вперше буває, тоді я спеціально пишу на стараюся. Це его текстові. Алло, я заняв. <реш> <реш> Мама звонит. Да, иногда я придумаю сразу текст и музыка, но это редко бывает. Иногда музыку специально на текст это сложнее. Это самое сложное музыку придумать на готовый стих там или текст. Вот. А в основном мне приходится уже подстраиваться под что-то готовое, но это тоже сложно. Главное, чтобы не было пошло. Вот это главное. Где состоялась первая репетиция группы? Ну тоже ко мне вопрос. У меня дома. Она состоялась зимой 92 -го года. Я собрал этих В которой ніхто ні на чому не умел играть, грати, там, мене, як і до сих пор, собственно, так. Да. І да. состоялась перша репетиція, і там же первая запись, на манітафон Ольста. Запись утеряна, к счастью. <реш> як ви могли оживити один день, а якби ви могли оживити один день зі свого минулого, що це був за день і зробили б все по-іншому? Я б, наверное, інститут не бросав. Я, я не жалею ни о чем. Вы, да. я это, тоже не жалею, но ну, вот вот чем это может делается. расстроил своего близкого человека и бросил и как-то. За это стыдно, а остальное нет. Если бы я мог оживить один день из прошлого, наверное, свой первый день на Земле, день рождения, мне просто интересно было посмотреть себя там, как я выглядел. Отвратительно. Креативно. Но менять, менять, наверное, не стал. Ну правильно, Фильм. менять, менять ничего и нет смысла. Фильм. Же не ошибки, везде, они да, же на да. той ошибке, без ошибок, не но... скажем, У нас есть вопрос, что дальше? Но мы его пропустим, наверное. что дальше? Дальше будет рок-н-ролл, стакан, кохание, все как положено. Вопросы вне конкурса. Скажите, где можно выпросить аккорды на песне Валентина? О, мы уже вспоминали этот вопрос. В частности, интересует, не дай мне спрыгнуть с моста, не знакомить с шляпе, на прапоре, тут и Теннес раз мы понимаем аккорды. А вот это вопрос дяди Вов. я переведу стрелки. Или коллег. Аккорды, что это? что это? Непонятно. Дальше. Короче, мы над этим работаем, мы их придумали. Хотелось узнать, а не осталось ли архивных видео или фото с концерта в городе Пологи 26 февраля -го 2006 -го года. Для нашей небольшой компании это была незабываемая встреча, но все осталось в памяти, хотелось бы освежить память фото или видео. Есть, осталось есть. Заправили видео. Это к нам обращайтесь, пишите в группе ВКонтакте, постараемся выложить это дело с С коньяком? Да, обращайтесь к Веронике, она вам поможет. В общем, всем спасибо, прекрасные спасибо. вопросы. Нам надо идти репетировать. А лучше? А? Лучше выберите. Лучший вопрос. Что дальше мне понравилось? Очень. Да, класс. Да все лучше, хорошо. Задавайте больше, мы ответим больше. Спасибо. Ура, пока.